мужчины и женщины будут садиться за один стол. Давайте вот с национального вопроса начнем. Вопрос неоднозначный. Если у тебя денег нету, то ты, в принципе, как бы... Так, мне кажется, так говорят все девушки. Интересно. Но реальность очень сильно отличается. В общем, шахматы стали жертвой политических интриг. Я уверен в том, что синтетическая жизнь будет неотличима от органической. Что такое шахматная геополитика и почему шахматы исторически были игрой правителей, которые отрабатывали на них свои стратегии в военных действиях, в дипломатии, когда наконец-то исчезнут гендерные границы в шахматах и появятся общие чемпионаты, где мужчины и женщины будут садиться за один стол и бороться за одну корону чемпиона мира. Об этом сегодня я поговорю с известным человеком в мире шахмат. Сейчас мне нужно выдохнуть, чтобы сказать все регалии. Итак, сегодня будет очень интересное интервью с Левоном Ароняном, двукратным обладателем Кубка мира, победителем Гран-при ФИДЕ, трехкратным олимпийским чемпионом, чемпионом мира по рапиду 2009 года и чемпионом мира по блицу, гроссмейстером, который имеет 4-й самый высокий рейтинг в истории шахмат. А еще Левона Ароняна в 2016 году CNN назвала Дэвидом Бекхэмом в мире шахмат. Смотрите внимательно, пишите комментарии, свои отзывы, можете задавать вопросы. Если будут очень интересные вопросы, я потом их направлю Левону, и он даст вам ответы. Левон, спасибо за то, что вы согласились на это интервью. Я хочу сказать, что сейчас мы находимся в зале турнира Сета Жұлдыз. Здесь проходят групповые игры с детьми. И вы у нас в Астане второй раз. Как вы вообще оцениваете чемпионат? Как вам здесь? Ну, замечательно. Тут, конечно же, видно, что это как бы праздник шахмат, потому что в нем участвуют как и, в принципе, наисильнейшие, самые именитые мастера игры, так и дети, которые могут каждый день как бы познакомиться, посмотреть игру воочию, то есть великих мастеров. Тут у нас присутствует, скажем, Владимир Крамник, чемпион мира. Чемпиона мира в маленьком возрасте увидеть — это всегда, в принципе, такое вдохновление. Левон, давайте вот с национального вопроса начнем. Есть ли национальный вопрос в шахматах? Ну, я имею в виду, есть ли нации, которые имеют какую-то предрасположенность к игре в шахматах, или это все можно взрастить эволюционно? Ну вот, например, не секрет, все знают, что очень много звезд в международных мировых шахматах имеют армянские корни. С чем это связано? Ну, в принципе, вопрос неоднозначный, на него трудно ответить. Как бы, учитывая, что, скажем, у нас есть чемпион мира, который, в принципе, Магнус Карлсон, который, в принципе, норвежец. И в Норвегии так особо не было именно какой-то шахматной школы. Но вот он самый доминирующий шахматист в истории. Поэтому именно четко сказать, что вот есть какая-то, скажем, нация, которая именно очень предрасположена к шахматам, это сложно сказать. Ну, армян все-таки больше. Я так посчитала, все-таки на звездном Олимпе мировых шахмат там, ну, 5-6 человек, это которых я просто по Википедии посчитала. Ну да, такое есть, в принципе. Но мне кажется, это больше связано, скажем, с популярностью. Вот, скажем, в армянских семьях или еврейских семьях шахматы вот всегда пользовались таким уважением. И если, скажем, в какой-то семье ты скажешь, что вот я хочу стать шахматистом,
не знаю, другой национальности, могут родители посмотреть и сказать, ну, это странно, то есть почему, скажем, не врачом или кем. А у нас, вот, учитывая, что, скажем, в Армении, и учитывая, что я, скажем, рос в 90-е годы, то есть вот это чемпионство Тиграна Петросяна, оно как-то еще не улетучилось. Хотя Тигран Вартанович почил в 1984 году, но все равно вот это, знаете, национальное, вот у нас есть герой, и вот еще учитывая, что, скажем, корни у Гарри Каспарова тоже армянские наполовину. И вот это у нас всегда, скажем, присутствует. Вот, и в детстве, я помню, каждый, скажем, ребенок всегда приходил вот с книгой вот, Тиграна Петросяна. И я тоже, в принципе, когда вот, помню, однажды вернулся домой и сказал маме, что я сегодня играл как Петросян. Он говорит, как это, как Петросян? А я говорю, я английское начало разыграл, он тоже это играл. То есть вот это желание, то есть именно быть героем, именно той игры, которая, в принципе, популярна в стране. Ну и, наверное, все-таки популярность еще, она развилась, когда мы стали, в принципе, успешными в постсоветское время. Потому что одно дело, конечно, представлять большую империю, а другое дело представлять 3-миллионную страну и достигать успехов. И этим, в принципе, наверное, это одна из самых больших вещей, которые я горжусь, в принципе, как шахматист. То, что в пору именно моего капитанства в сборной мы выиграли 3 Олимпиады. Скажите, вот если мы посмотрим все-таки на мировую карту, да, на карту мира, какие страны сегодня имеют, ну, больше возможностей, больше предпосылок к тому, чтобы вот лидировать именно в мировых шахматах? Ну, в принципе, сейчас у нас есть такой небольшой крен в сторону Азии. И если, то есть, посмотришь именно большинство сильнейших молодых юниоров, они среди мальчиков, они представляют именно эту часть суши, скажем, представляют страну такую, как Индия, Узбекистан. И, в принципе, вот такая именно тенденция, что много турниров проходит именно в Индии. Я там часто играю. И именно вот такая государственная поддержка. То есть у них такая идея, в принципе, чисто глобальная, индийская, иметь в каждом штате пару гроссмейстеров. И поэтому, скажем, вот я вот приезжал недавно, может быть, год назад, в Джермук. Это у нас маленький город в горах. Ну, с Еревана нужно ехать, не знаю, 4 часа. Доехал я туда, думал, посмотрю на локальный турнир. Там 20 игроков с Индии. И это замечательно, потому что, скажем, именно вот так, давая возможность молодым шахматистам путешествовать и иметь возможность сражаться именно сильными шахматистами, это дает именно возможность росту. То же самое, мне кажется, сейчас происходит и в Узбекистане. Тоже вот молодые шахматисты встречаются с президентом, то есть они выиграли Олимпиаду. И то же самое я вижу тоже также в Казахстане. То, что, скажем, руководитель страны встречается с молодыми шахматистками и, скажем, дает им напутствие и показывает интерес к игре, это, конечно, очень важно. То есть это такой, как бы, кредит доверия, который нельзя потерять, мне кажется. А Китай как развивается? Китай,
Мне кажется, у них был вот такой золотой момент развития, но он был, мне кажется, лет 10 назад. Потом, вы знаете, дело в том, что вот в странах с закрытым, в принципе, рынком и вот так коммунистическим подходом, там случаются все проблемы, которые были в советское время. То есть ты играешь очень хорошо, ты достигаешь успехов, и в конце спорткомитет требует от тебя, скажем, 80 или 90% заработанной суммы. Ну, естественно, конечно, то есть они пытаются как-то, ну как, это громаднейшие суммы по сравнению с обычными суммами для Китая. И они пытаются как-то, ну, может быть, что-то скрыть. И начинается такой конфликт спорткомитета и шахматистов. Естественно, любой конфликт в сфере спорта, он всегда проблематичен. Начинаются, скажем, местные терки, и Ну, мотивация, в общем, падает, да? да, ну то есть у них есть, скажем, столько талантливой молодежи, которые просто не дают, можно сказать, играть, потому что они не подписывают вот эти, скажем, контракты со спорткомитетом. Мгм. А вот сейчас вы, получается, живете в США, Да. играете за национальную сборную. Скажите, вот вы можете сравнивать, да, где лучшая система по взращиванию будущих чемпионов мира? Вот в какой стране реализована такая самая эффективная модель, когда отбора, во-первых, подготовки детей, да, отбора и какого-то социального лифта для них? Ну, мне кажется, в то время, когда я рос, система была очень жесткой, но в ней были свои преимущества. Скажем, вот мы знали, что вот чемпионат Армении, который был очень сильный среди юниоров, первое место летит, скажем, на первенство мира, второе место летит на первенство Европы. И причем такого не было, чтобы как бы правительство тебе это оплачивало. Просто давалась возможность поискать спонсоров. Ну, это, конечно, тяжелейшие 90-е годы. Потом стало чуть получше. Но в один момент начали, скажем, что мне недостаточно нравилось, начали посылать, скажем, 5 игроков, 6 игроков, 7 игроков. Это потихоньку, скажем, теряется именно вот такой настрой. То, что вот я играю в турнир, я должен занять первое место. Ты, конечно, можешь давать возможность, скажем, обеспеченным семьям посылать своих детей куда-то на турнир, но этим ты как-то убиваешь спортивный принцип. Поэтому нужно вот, конечно, вот эту самую жесткую систему, может быть, отбора не использовать, но одновременно спортивный принцип, он должен главенствовать, мне кажется, в спорте. В Америке система, конечно же, другая. Там, в принципе, именно в вопросе отношений между, скажем, родителями или учителями и вот подопечными обычно подход более такой: молодец, ты сделал так, очень хорошо, там больше хвалят. Ну, а там платная система обучения? То есть родители должны иметь деньги, чтобы Да. инвестировать в своего ребенка. Да, там Если у тебя денег нету, то ты, в принципе, как бы... Но у тебя есть какие-то задатки, но ты уже все, ты не попадаешь в эту историю. Абсолютно верно. Там нет государственной программы, то есть там ты должен именно находить тренеров. Ну, если, скажем, ты представляешь страну, потому что ты, скажем, прошел отбор, там уже, конечно же, все подготовлено для тебя. Но все равно, конечно, там большинство именно успешных шахматистов в Америке, то есть именно молодых, это обычно бывают представители, в принципе, азиатских народов. Потому что есть какая-то дисциплина, и есть принятие того, что вот, заплатили, надо работать. То есть наняли тренеров. Но вот другая проблема, которая присутствует в Америке, потому что обучение очень дорогое,
И часто бывает, что шахматы используются как какой-то трамплин. То есть дети занимаются шахматами, скажем, до 16 лет, доходят до уровня, скажем, вот среди вот нашего юниорского рейтинга, скажем, до 20, и бросают шахматы. Потому что, скажем, они с помощью шахмат получают бесплатное обучение в каком-то университете, потому что в Америке очень поощряется успех на каких-то спортивных нишах. Мгм. И уходят уже дальше по профессии, Да. да? То есть у нас получается так, что вот такая масса, такие таланты, ну явно видно, что вот первого уровня игроки, их уже нет. Да, тоже есть свои минусы. Да, конечно. А в Армении как сейчас вообще обстоит ситуация с поддержкой государства шахмат? Ну, раньше, когда до 2018 года, когда президент страны был президентом шахматной федерации и сам активный шахматист, конечно, поддержка была совершенно другой. После вот нашей революции так получилось, что, в принципе, к шахматам отношение такое, как к тому, чем увлекалась прошлая элита. И все-таки эмоции, как бы, они часто у людей главенствуют. И поэтому, скажем, вот, может быть, пришел какой-то месседж, извините, что перебил вас, какой-то месседж вот, разным предпринимателям, меценатам, что это что-то из себя изжило, сейчас мы должны шахматами заниматься, потому что нынешнее правительство не особо любит шахматы. В общем, шахматы стали жертвой политических интриг, Да, абсолютно верно. если уж так выразиться. Как вы оцениваете вообще успех казахстанских молодых шахматисток? Вот такой прорыв, уже достаточно имен засверкало на небосклоне. С чем вы это связываете? Именно девушек. Ну, я думаю, что, в принципе, явно видно, что то есть, талантливое поколение, талантливые шахматистки, причем тут не одна, не две и не три. То есть тут видно, что потенциал большой. Мы вот всегда в Армении не понимали, почему, скажем, у наших девчат не особо получается, а вот, скажем, соседняя Грузия имеет просто плеяду. Да, кстати. Да. И мы всегда думали, как же так? Чем это объясняется? Вроде бы похожие нравом народы. Но мы все-таки понимали, что, может быть, скажем, грузинки более властные, чем армянки. Вот так. Вот, может быть, я особо менталитет именно... Психология получается. Да. Такая да, национальная. Да. Я особенно менталитет, скажем, Центральной Азии не могу полностью вот так разложить для себя. Но, как я понимаю, наверное, что-то тут связано с этим, что вот девушки у вас очень успешные, а парни пока не самого высокого уровня. Но это очень приятно видеть, скажем. Ну, явно видно, что вот и Шансая, и Бибисара, и Динара — это сильные шахматистки, которые могут бороться за самые высокие места. А вот теперь смотрите, вот интересное получается. Действительно, в разных странах где-то плеяда мужчин-шахматистов, да, где-то плеяда появляется девушек-шахматисток, но все-таки уже очень много исследований, которые сделали нейробиологи различных стран мира, и которые доказали, что возможности мозга не привязаны к каким-то, ну, скажем так, к полу, да? То есть мозг и его потенциал, его интеллектуальные возможности никак не связаны с гендерными различиями. Тогда, а шахматы являются, то есть интеллект не имеет пола, а шахматы являются интеллектуальной игрой. Так почему же до сих пор
существуют вот эти гендерные границы в шахматах. То есть мужские чемпионаты, есть женские чемпионаты. Почему происходит это? И когда, как вы думаете, в каком примерно периоде в будущем все-таки появятся общие чемпионаты, где мужчины и женщины будут вместе бороться за одну корону? Ну, вопрос, конечно, он меня тоже всегда интересовал. Почему именно так? Я сам всегда, то есть, пытался, то есть, где-либо, где я преподавал, пытался всегда сделать так, чтобы именно девочки тренировались с мальчиками, как, скажем, происходит в Китае. За счет этого, скажем, у них тоже девушки на очень высоком уровне всегда были. Я для себя объяснение нашел вот этом феномене, почему мужчины играют сильнее, чем женщины, в таком, может быть, историческом, генетическом контексте. Во-первых, конечно же, надо понять, что игра в шахматы — это дело такое очень долгое. То есть ты играешь в шахматы, скажем, 6-7 часов. То есть тут может влиять, конечно же, устойчивость физическая. То есть вроде мы не говорим о спорте, где, в принципе, достаточно известно, что у мужчин явное преимущество за счет тестостерона, физики, да. вот именно мускул. Строение, организма и так далее. Но тут просто, во-первых, это очень сложно, да, то есть тебе нужно, скажем, до партии, скажем, ты тренируешься 3 часа, ты идешь на партию и играешь, скажем, 6 часов. Мужчина готовится к этой партии 3 часа и 5 минут на выбор одежды. Для девушек все-таки они хотят выглядеть красиво. Ну, я думаю, девушки в 5 минут тоже могут уложиться легко. Это же вопрос подготовки. Так, мне кажется, так говорят все девушки. Но реальность очень сильно отличается. Ну, я думаю, что все-таки девушки-шахматистки, они очень сильно отличаются от общепринятого Да, я согласен с стереотипа вами. женщины. Но все равно некоторое время на это уходит. Ну, еще вот мне, когда-то я про это читал, мне это очень понравилось. И я подумал, что, может быть, шахматы с этим связаны. Значит, когда ученые начали искать ископаемых животных, они внезапно пришли к факту, что большинство вот этих ископаемых мужского пола. И не могли понять, почему вот кости, скажем, динозавров мужского пола, а не женского. И потом пришли к такой догадке. Дело в том, что только мужчина может без всякой цели, скажем, куда-то ходить, смотреть и, скажем, случайно попасть в какую-то лаву и там окаменеть, в какую-то дыру полезть или в пещеру. Женщина такими глупостями заниматься не будет. И поэтому, когда вот они заходили в эти, случайно заливала их лавой, оставались их косточки. Вот. И какая тут связь с шахматами? Сейчас я объясню. Интересно. Связь в том, что в шахматах очень часто нужно принимать решения, которые очень рискованные. То есть тебе нужно быть очень решительным. И вот очень часто у девушек начинают быть сомнения, потому что склад ума более сохранительный, более такой материнский и более, знаете, вот такой именно вот чистая логика. У женщин, в принципе, как известно, логика намного лучше, чем у мужчин. Они лучше действуют в критических ситуациях, они лучше понимают, что нужно делать, но когда тут большой выбор и нужно выбирать что-то рискованное, это у них получается хуже. А в шахматах это случается каждый раз. Вот такое мое, может быть, приукрашивание каких-то фактов, может быть, мое личное мнение, но... Ну, все-таки, как вы думаете, общие чемпионаты появятся? Так они и сейчас есть. Ну, за самое главное место. Проблема в том, что по силе, в принципе, у нас всегда есть большая разница. Получается, что
сильнейшая шахматистка в истории, и она уникум, Юдит Полгар, она входила в десятку, да, но никогда, в принципе, супертурниров не выигрывала. Получается, что вот она играла солидно, все хорошо, выиграла много других турниров, но именно на самом максимальном уровне она не играла. Ну, это же история, просто не было такой культуры. Может быть, если шахматы начнут меняться, если начнет меняться вообще вот правила проведения чемпионатов, выстраиваться другие как бы уже алгоритмы, да, то есть Да. если уже деления не будет, понятно, что не сразу, но в течение какого-то периода времени, возможно, и вырастут уже шахматистки Вы нового знаете, поколения, которые будут уметь рисковать, принимать какие-то решительные действия. Я вот всегда говорил и всегда продолжаю говорить, что именно женских турниров не должно быть вообще. Чем быстрее вот эта иммерсия произойдет, когда встречаются, то есть и больше никакой разницы, тем лучше будет, потому что мужчины, во-первых, работают намного больше над шахматами, и тебе нужно вот это как бы развивать, то есть именно что вот сегодня мы пришли, сегодня мы работаем 8 часов, и завтра работаем 8 часов. Это как бы то есть Это вот на выносливость такой тест, выносливость, да. То есть чем больше ты этим занимаешься, тем больше ты можешь, скажем, вот этот ритм держать. Потому что вот в старое время, скажем, у нас были разные мифы в шахматах. Потому что о них писал один чемпион мира, который был хорошим шахматистом, но многие вещи смотрел через свою призму, то есть очков Это кто? розовых, Ботвинник. И он писал, что до турнира ни в коем случае нельзя заниматься шахматами. То есть мы 1 неделю должны отдыхать. В современных шахматах, наоборот, самая интенсивная тренировка у тебя должна быть до турнира. Потому что во время турнира ты должен вот именно в этом ритме быть готовым работать. И ты во время турнира должен больше отдыхать. Потому что ты все-таки играешь партию. То есть, получается, он делал до турнира не тренировался, а во время турнира пахал как мул и, естественно, уставал. И поэтому, несмотря на то, что он был блистательный шахматист, он делал много просчетов одноходовых. А вот как вы оцениваете, как изменится мир? Вот вы же как шахматист просчитываете там на 10 шагов вперед. Что будет там, я не знаю, ближайшие там 5-10 лет? Как изменится мир? Как человек изменится? Ну, я уверен в том, что синтетическая жизнь будет неотличима от органической. В этом я абсолютно уверен. Это что значит? Ну, то, что, скажем, компьютеры и искусственный интеллект будут иметь намного больше, скажем, влияния и намного больше будут включены в жизнь. Обычного человека. Да, да, естественно. То есть нам будет уже трудно понимать, этот человек действительно существует или нет. Эти мысли мои или нет? Да, да. Ну, шахматы, я думаю, в этом во многом нам помогут. Потому что шахматы учат очень многому. Я, может, делаю некоторую рекламу сейчас, но я в это искренне верю и думаю, что этот век мы должны использовать по максимуму все ресурсы, которые нам были даны свыше. И чему учат шахматы? Они учат терпению. Они учат тому, что нужно принимать жизнь, какая она есть. Потому что ты получаешь ситуацию, и ты должен бороться. То есть разыгралась ситуация, но это не конец игры. То есть если ты плохо начал, это ничего. Борись и принимай жизнь, как принимает ее природа. Скажем, как принимают ее собаки, у которой нет одной ноги. Ты никогда не видишь, чтобы она грустно сидела и жаловалась на жизнь. Нет, она борется. Так и мы должны.
так и мы должны иметь терпение и бороться, преодолевать все трудности. Ну вот если все-таки, да, но есть люди, которые не знают, как найти решение в рамках как бы шахматной доски и делают одну вещь, они эту шахматную доску просто переворачивают. Да, конечно. Но мне кажется, будущее именно не в эмоциональных поступках. Если мы хотим иметь будущее, то мы должны смотреть более широко. То есть делать то, что правильно, а не то, что хочется. А вот скажите, пожалуйста, в заключении, какие вот самые главные компетенции, навыки шахматиста могут реально помочь современному человеку, ну вот в этом меняющемся мире? Объективность. Большинство шахматистов именно очень объективны и очень, скажем, могут поменяться в любом возрасте. Ты понимаешь, что, ну, скажем, очень часто, и у меня это было, и у многих шахматистов, 2 года карьеры ты прошляпил, получается. Да, надо собраться и работать. То есть объективная оценка самого себя. Вот, самокритика, объективность именно. Или, скажем, вот видишь, играешь с каким-то игроком, и ты понимаешь, что да, вот в этом аспекте он сильнее меня, но у меня вот такое преимущество. Поэтому я игру буду вести в этом ключе. То есть ты понимаешь твои преимущества. Потому что в чем проблема, в принципе, человечества? То, что мы всегда пытаемся сделать все, как что-то делает другой. То есть мы все время, нам кажется, что вот у него получилось, получится и у меня. Но ты должен понять, что есть тут разные люди, разные подходы. Это совершенно не обязательно. Не весь мир должен заниматься блогерством. Да. Вот, мне кажется, шахматы именно учат именно вот таким вещам, как самоанализ, психологическое понимание именно самого себя. Ну, наверное, современным политикам это тоже очень сильно не хватает провести такую внутреннюю работу над собой, да, и понять. Ну, еще характер, скажем, формируется тоже, знаете, а вот от логических игр, может быть, напоследок я вам расскажу небольшую байку. Многие годы люди не могли понять, почему, вот, скажем, европейский склад развития рынка вот такой, скажем, начинаем в центре какой-то страны, да, именно в столице, открываемся там помпезно, и потом потихоньку переходим в провинцию, то есть расширяются сети. А в Азии наоборот. Я открываю, скажем, маленькое место у себя, скажем, там в деревне, и потихоньку через соседние деревни прихожу захватываю. В столицу потом. Да. Разница в том, что в Европе всегда играли в шахматы, захват центра, а в Азии всегда играли в го. Захват идет с края. И вот такие вещи, они влияют на мышление людей. То есть получается, вот эти исторически сложившиеся стратегии, они уже как бессознательные, и так и люди, Ну, потому что, естественно не же, понимая даже сами, не осознавая, Конечно. по сути, реализуют эту стратегию. Ну, потому что вот как все, скажем, люди, работающие, скажем, с мышлением, то есть ученые, которые занимаются именно мозгом человека, они поняли одну вещь, что обучение у человека идет через игры. Именно вот большие концепции ты можешь только понять через игру, из детства, и потом это продолжается. И вот я абсолютно уверен, что вот так и это все и происходило в истории. Люди просто играли и потом понимали, слушай, я должен продолжать вот эту стратегию, которая привела меня к успеху в игре и в жизни. Да, это очень интересно. То есть это такая успешная европейская стратегия. У вас, вы для себя какие ставите цели на ближайшее время? Ну, У вас какая стратегия? большая глобальная цель моей дочке полгодика быть хорошим папой. Вот это действительно сложная работа.
Почему сложная? Ну, потому что в шахматы я играть умею, а папы пока что нет. Поэтому нужно учиться. Ну, я вам желаю успехов. Спасибо большое за интервью. Спасибо. И вам. Спасибо. Очень приятно.